Доброго времени суток! С вами Велобаза. Сегодня я хочу вам рассказать и показать один очень интересный продукт. Это вот такие карбоновые спицы от замечательной компании Nexti. Как я говорил в одном из прошлых видео, облегчение колес хорошо ровно до того момента, пока оно не начинает вредить прочности и жесткости. Карбоновые спицы в данном ключе это, можно так сказать, новая палочка-выручалочка, которая позволит вам сделать ваше колесо легче примерно на 100 грамм по сравнению с самыми топовыми классическими спицами из нержавеющей стали. И при этом не то, что не потерять, а очень даже вероятно, что приобрести в жесткости. Компания Nexti длительное время тестировали такие спицы на шоссейных колесах. И вот спустя, скажем так, годы пробы и ошибок пришло время для МТБ. Итак, что из себя представляют эти спицы? Их характеристики сейчас вы видите на своем экране. От себя хочу заметить, что усилие на разрыв в 4300 ньютонов на квадратный миллиметр это очень немало. Для сравнения, классическая CX-Ray спица, которая полюбилась многим поколениям маунтинбайкеров, держит примерно 1600 ньютон-метров на квадратный миллиметр. Касаемо веса. Спицы по отдельности завешивать большого смысла нету, взвешивают их пачками. У нас в мастерской побывало 59 спиц длиной 302 мм, и вместе с монтажными титановыми гвоздями вес комплекта спиц получился в районе 165 грамм. Для сравнения, комплект похожих спиц CX-Ray или DT Aerolite будет весить приблизительно на 100 грамм больше. Вот так выглядят колеса в сборе. Использованы премиальные обода Nexti, так называемый Nexti Wave, с очень красивым волновым паттерном. Вес обода 325 грамм. Обода являются True Tubeless, то есть вам не нужна ни ободная лента, ничего кроме ниппеля, чтобы поставить бескамерно покрышку. Втулки использованы классический DT240 EXP. Если убрать приставку EXP, то можно сказать, что это никогда не стареющая классика. Вес переднего колеса в сборе получился 525 грамм, что является просто замечательным показателем. Вес заднего колеса получился 615 грамм. Итого у нас велосипед вышел в 1140 грамм. Можно ли сделать легче? Да, можно. Были использованы далеко не самые легкие втулки. Если мы возьмем, к примеру, втулки от компании Extralight, то мы сможем убрать примерно 150 грамм веса, в лучшем случае, на втулках. Также, если мы возьмем более легкие обода, предположим, от той же компании Nexti, то мы сможем скинуть с ободов с каждого еще грамм по 50, что даст нам велосипед 29 диаметра в вес менее 1 килограмма. Также открытым остается вопрос жесткости. Легкое колесо можно собрать просто ради красивых цифр на финальном этапе взвешивания велосипеда. Я не скажу, что это плохо, но, как по мне, это не совсем правильный подход. Поэтому давайте я вам продемонстрирую то, как я, скажем так, люблю тестировать колеса на жесткость. Сейчас мы его пожмякаем. Итак, вводные данные. Жмякалка массой в 110 килограмм. Колесо весом в полкило. Показатели того, насколько оно прожимается, они, если не на уровне алюминиевых даунхильных колес, но они очень близки к этому. Давайте для сравнения возьмем другое колесо. Чтобы быть максимально честными, возьмем тоже обод Nexti. Мы не предвзяты, это Nexti Vista. Премиальная модель, примерно в той же ценовой категории, что и Wave. Втулка 350, но на жесткость колеса это не влияет никак. Спицы CX-Ray. Колесо я только что собрал, все натянул по тензометру. Смотрите. В эту сторону намного жестче. Но здесь сказывается то,
что в первую, во-первых, у нас здесь 100-миллиметровая втулка, здесь все-таки более плоские зонты. Вот. Ну, во-вторых, жесткость спиц все-таки влияет. Поэтому есть о чем задуматься. Итак, чем такое решение с карбоновыми спицами интересное? Во-первых, эти спицы устанавливаются в обычные обода и обычные втулки. То есть посадочные места у них стандартные. Соответственно, это дает что? Это дает превосходную ремонтопригодность. Не думайте, что эти спицы, что карбоновые спицы вот от Nexty это самый первый продукт на рынке. Нет, конечно. До них были другие. Но обычно все это заканчивалось тем, что спицы являлись, скажем так, несъемными. Их намертво вклеивали во втулку и в обод. И по сути это колесо, может оно и работает лучше, чем собранное из отдельных компонентов, но оно работает ровно до первой поломки. Как тот что-то случится с этой спицей, то больше с этим колесом вы не сделаете ничего. Второе. Такое решение дает хорошую модульность при сборке. Если вы собираете что-то, что выходит за рамки стандартного колеса, то такое решение это оптимальный выбор. Вы можете сами подобрать обод, сами подобрать втулку под свои потребности. Третье. В случае сборки колес в менее чем 1300 грамм веса, с учетом на 29 диаметр колеса, к спицам возникает множество вопросов касаемо прочности, жесткости и итогового веса велсета. Выбор таких спиц это всегда в какой-то степени компромисс между всеми этими параметрами. Так вот, использование сверхлегких спиц из нержавеющей стали, оно заметно снижает жесткость колеса. И речь сейчас идет не о CX-Ray. Есть спицы легче CX-Ray. На ум сразу же приходит Sapim Super Spoke. Это, можно так сказать, DT Revolution на максималках, где ради облегчения веса центральная часть была укатана на 1,4 мм, а крайние посадочные части вместо 2 мм сделали 1,8, то есть перевели спицу на 15 гаудж, что отвратительно сказалось на прочности. Также есть, можно сказать, старший вариант CX-Ray, это CX Super. Здесь история примерно та же самая, она совсем тонкая и крепится 15 гауджем. Такие спицы использовать в колесах, которые собираются для катания, а не для взвешивания, я крайне не рекомендую. Вот в случае с этими спицами я могу сказать диаметрально противоположное. Я вполне рекомендую собирать сверхлегкие колеса на этих спицах. Они действительно жесткие, и при сборке колеса это очень хорошо чувствуется. Момент, скажем так, нужного натяга спицы можно интуитивно поймать руками и ключом. Но, конечно же, я рекомендую собирать такие спицы с применением тензометра. Также в ключе сверхлегких решений спиц сейчас на рынке представлены так называемые веревки. Решение Ninovo, такие колеса были по сути лет 15 назад, по-моему их выпускала компания Spinergy, хотя я могу ошибаться, такие колеса были у моего коллеги, и может быть мы вставим небольшой фрагмент, где он расскажет о них подробнее. Так, ну вставлю свои 5 центов. Значит, действительно, колеса на гибких спицах у меня были. Это колеса Spinergy Cyclone. Там спицы на таком гибком композитном материале. Здесь, соответственно, спицы жесткие. Вот здесь они плоские, там тоже круглые спицы. Здесь тоже бывают круглые спицы. Что я могу про них сказать? Что это реально очень жидкие колеса. То есть даже под моим весом, а я тогда весил около 63 килограмм, я чувствовал, что обод с покрышкой живут какой-то автономной жизнью относительно меня. То есть вплоть до того, что там поворачиваешь руль и чувствуешь, что колесо как бы чуть позже оно реагирует. Одним из конкретных преимуществ Spinergy до сих пор называют то, что такие колеса гасят вибрацию, но мне кажется, это либо на очень легких людей, и если вес сопоставим с карбоновыми спицами, то, конечно, лучше собирать такие колеса, чем на гибких спицах. Я не могу сказать точно, так ли это с компанией P-Rope, которая сейчас на рынке продвигает свое решение, потому что таких колес я в руках не держал. Но, как мне кажется, той жесткости, что дает карбон, на веревочных колесах добиться не получится. С момента записи видео прошло немного времени. За это время тот комплект колес, про который рассказывал Алексей, уже был передан клиенту. Он на нем покатался гонки, колесами доволен.
были собраны еще одни колеса на ободах модели OML34. Как говорил Алексей, колеса можно сделать еще легче. Эти колеса весят 500 грамм плюс 595, то есть кило 95 грамм, при этом на тех же 240 втулках. То есть если мы их собираем на экстралайтах, то да, получается 29-й велосипед меньше 1 килограмма. Сейчас Алексей также помнет эти колеса, посмотрим, как они по жесткости в сравнении с вейвами. Ну, заценим. Ну, мне довольно сложно судить спустя большой промежуток времени о жесткости, но кажется, что вейвы все-таки были жестче. Все-таки физику обмануть не получается, и, скажем так, каждый грамм веса после определенной отметки – это уже потеря жесткости, но не критичная. Колеса все еще ощущаются почти как монолит, так что одобряю, кататься можно. Ну, что можно сказать, что решение, конечно, не самое бюджетное, но если собираются колеса такого уровня, то там плюс-минус 20-30 тысяч рублей уже значения не особо имеет. При этом вы реально получаете колеса высшего уровня. Насколько я знаю, сейчас заказано еще несколько комплектов спиц, то есть так или иначе люди такие колеса собирают и катаются. Чем больше будут кататься, тем больше у нас будет обратной связи. Надеюсь, что решение надежное и проблем с ним не будет. До встречи на трейлах. Итак, в заключение, что я хочу сказать как механик и как велосипедист. Я могу смело рекомендовать такие спицы к установке в велсеты для кросс-кантри, возможно, легкого трейла, гревелов. В дорожных колесах оно уже давно ставится, поэтому что-то не очень экстремальное МТБ. Это хороший способ скинуть примерно 100 грамм с велсета без потери его характеристик. За сим все. С вами была Велобаза. До новых видео.